Всем привет! Я Эдгар Запашный. Сегодня, как никогда, мы пощекочем ваши нервы. И поверьте, увиденное изменит ваше мировоззрение. Я расскажу вам об одном из самых легендарных канатоходцев – Адаме Висетаеве. Это именно он первым в мире прошел по канату на высоте почти 200 метров, без страховки. Но главный трюк Висетаева потрясает еще больше. Будучи неоднократно приговоренным к больничной койке, он снова и снова возвращался под купол цирка. Смотрите внимательно. – 2002 год. Карадакское ущелье. Адам Висетаев совершает самый шокирующий трюк в истории мировой эквилибристики. Проходит более полусотни метров на высоте 194 метра. Без всякой страховки. До него в мире такого не делал никто. В это время с земли за Висетаевым наблюдает его супруга Айна. Каждый шаг Адама по натянутому канату отдается в ее натянутых нервах. Что говорила, я молилась, честно. Я вообще всегда, когда перед работой, всегда молюсь, что Бог помощь. И, как оказалось, молилась Айна не зря. Этот легендарный трюк чуть не стоил канатоходцу жизни. Я должен пройти 53 метров, не вставая кувырками. Но я сильно порвал связки ключевые, оборвался. Канат схватил, там повисел немножко, естественно, он мышцы плечевого порвал. И вот представьте, человек висит на 194 высота, баланс, ветер, и вот с такой болью. Адам не только удержался, но сумел продолжить трюк. Тогда он безоговорочно был внесен в Книгу рекордов Гиннесса. А спустя 2 года Висетаев снова прошел над Карадакским ущельем. На этот раз без единой ошибки. Вот так я стал человек, который идет через пропасть. А это наши дни. Адам Висетаев вновь делает то, что до него не осмелился сделать никто. Посмотрите, он под куполом цирка стоит на лестнице и передвигает ее по канату. И, как всегда, без страховки. Наверное, вы сейчас думаете, что он сумасшедший. Это наша любимая работа, мы с удовольствием делаем, что-то сумасшедшего тут нет, и несложная работа, но нормально все. Когда Адам на канате на расстоянии 7 метров над ареной, слабонервные зрители от страха закрывают глаза или прячутся. Да что там зрители? В это время не дышат даже партнеры Висетаева. Все на грани. Вот Адам работает на лестнице, мы вообще, наша команда замирает просто, когда он идет без лонжа. Потому что мы знаем, через что он прошел. А теперь я удивлю вас еще больше. Нашему герою, который сейчас на ваших глазах бросает вызов всем законам природы, 66 лет. И он инвалид, переживший десятки травм, в том числе перелом позвоночника. Как же он снова вышел на канат? Об этом чуть позже. А пока вернемся на арену. Адам закончил трюк с лестницей. И теперь ему предстоит по канату вернуться на площадку. Он делал это 1000 раз. Но что это? Адам неожиданно для всех теряет равновесие. Вот он, грандиозный опыт легендарного канатоходца. Доля секунды. Еще никто ничего не сообразил, но Висетаев сумел зацепиться за канат, не уронив при этом баланс. Подчеркиваю еще раз. Адам Висетаев работает без страховки. О ней знаменитый канатоходец даже слышать не хочет. Я ни разу в жизни не одевал свое выступление. Чего я должен сейчас одевать? Если я почувствую, что я не могу без страховки, я просто не буду, уйду на пенсию, все. Про Адама говорят, что он буквально врос в канат. Впервые он прошел по нему в 10-летнем возрасте. В село Хатуни Ингушской республики, где жил мальчик, приехали канатоходцы. Внезапно для одного из трюков понадобился доброволец. В этот миг и определилась судьба Висетаева.
Ну, я такой мальчишка был хулиганист озорной. Я сразу первый выбегаю из толпы, давай я. Ну, он посадил меня на плечи, там привязал руки. Мне было лет, наверное, 10 лет было. И он пронес меня по канату. Один раз, ощутив высоту, маленький Адам не смог устоять. И как только канатоходцы закончили программу, сам ринулся на канат. Односельчане замерли от ужаса. Я пробежался, лег, встал, там, ну, все, что я увидел, практически, я первый раз в жизни повторил. И с этого момента я такой вот стал уже первый парень на деревне. Как какой-то праздник, событие, меня приглашали, ярмарка, там, свадьба. Я натягивал канат, я там выступал. В тот год Весетаев убежал из дома с бродячим цирком. Беглеца еле нашли и вернули домой. Зато после школы его уже никто не смог остановить. Он уехал прямиком в Москву, в цирковое училище. Но самородка учиться не взяли. Зачем терять время тому, кто и так может ходить по канату, не используя ни страховки, ни баланса? Главный инструмент эквилибристов на канате – это баланс. Дюрали алюминиевая труба, или, как принято называть в народе, шест. Длина баланса не меньше 3 метров. Передвигая его вправо и влево, канатоходец может удерживать свой центр тяжести точно над точкой опоры. Так достигается равновесие. Многое зависит и от тяжести шеста. Те балансы, которые использует Весетаев, весят от 12 до 18 килограммов. Также в арсенале канатоходца может быть веер. Это с веером в руках Адам Весетаев покорял Карадакское ущелье. Правда, он ему тогда только мешал. Там надо уметь пользоваться кистью, как бы, да, а он не умеет. Потому что он никогда в жизни не держал веер, только когда нужно, брал баланс. Ученики Адама тоже стараются ходить по канату без веера и баланса. Благо, мэтр передал им главный секрет своего мастерства. Один из учеников мэтра, Заур Алиев, никогда не думал, что станет канатоходцем. Но однажды, попав на тренировку к Весетаеву, молодой человек оказался в плену собственного потрясения. Нам иногда говорят, вы что, ненормальные, там, молодые пацаны залезли туда, там. Как нам это говорят, и я такого же мнения был о них. Я им говорю, ненормальные люди, что ли, какое там я... Заур когда-то занимался борьбой и был уверен, его ловкость и физические данные помогут ему уверенно стоять на канате. Но прошло целых 2 года, прежде чем он сумел по нему ходить с балансом и без. Начал с нижнего каната бегать часами. Пораньше приходил Адам ради того, чтобы и я пораньше пришел там на час, чем все остальные. И просто бегать, вот, вырабатывать баланс. Соответственно, когда баланс вырабатывается, ты уже себя свободно чувствуешь на канате. Постоянные тренировки, жизнь в воздухе в буквальном смысле. И когда спустя годы ты, подобно Весетаеву, срастаешься с канатом, то уже не думаешь о страхе упасть. Я надеюсь на автоматизм, который мы наработали за столько лет. Это просто повторение трюка очень много раз. Как говорит у нас Адам, говорит, не получается, вперед на канат. Не получается, а еще раз на канат. Вот и все. Вот и весь, как вам сказать, секрет. Каково это, в прямом смысле слова, быть на высоте? Ответ на этот волнующий многих вопрос теперь знает популярный актер и сын знаменитого режиссера Артем Михалков. В эфире одного из телевизионных шоу он ходил по канату над ареной цирка. Сначала такой тремор, нервы, и вот все, начинается номер, тебя объявили, ты выходишь на этот канат, и внутренне ты прям, и вот прям, знаете, прям все, тебя уже ничего не интересует, ты должен идти, вот, Саня, ты должен, ты не должен нервничать. Для новичка в этом деле главное сделать первый шаг. Затем сама пропасть под ногами будет мотивировать лучше всякой лонжи. Чуть-чуть ты дал тело налево, ты упал, чуть дал тело направо, то тоже можешь ухнуть. И вот это жизненный баланс, который должен быть в тебе вообще. И это очень поучительно мне было, потому что надо в жизни всегда стараться держать вот этот баланс, который я держал в цирке на канате. Сегодня Артем Михалков
не хуже эквилибристов разбирается в тонкостях этого безумного искусства. Актер знает, как важна для канатоходца обувь. Мне дали какие-то красные такие сапожки, они мне были малы. Я в них стал репетировать. Они говорят, вот, там привезли новые. Я говорю, нет, оставьте. Вот это для меня, вот эти сапожки, которые мне чуть жали, это был как некий талисман для меня. У Адама Висетаева тоже есть талисман. Это его жена Айна. Они вместе уже несколько десятилетий. И это именно с ней он поставил номер, в котором артисты от начала до конца работали без страховки. Это был прорыв. Бывают такие люди, которые фанатики, любят свою работу, любят свое дело. И я, смотря на него, тоже как-то не могла же его подвести. Ну, миф о том, что в советском цирке нет канатоходцев, которые работают без лонжи, я развеял. Когда я начал ездить по странам, знакомиться с другими зарубежными артистами, уже больше перестали с тех пор говорить, что у нас не могут работать так. Заслуженная артистка России Айна и народный артист России Адам Висетаев. Этот номер вошел в историю под названием «Дуэт». Впервые зрители его увидели 26 лет назад в цирке на Цветном бульваре в Москве. Революционеры советского цирка тогда стали символом мужества и риска для всего мира. Закончили там, в Франции, закончили там, в Бельгии, закончили там, в Англии, Гонконг, Сингапур. В общем, мы уже в 20 странах мира отработали все вдвоем. Номер назвали «Бесстрашие», мы были на расхват. Сегодня в программе Висетаевых по-прежнему есть трюки на двоих. Вот один из них. Адам лежит все на том же канате на расстоянии 7 метров от арены. Айна подходит к супругу, становится ему на грудь и крутит обруч. В это время зрительный зал почти не дышит. Адам и Айна – это история подлинной любви, история преданности и самопожертвования. Вы только представьте, они всегда вместе и на опасной высоте. И когда срывается один с каната, у другого обрывается сердце. Когда перед твоими глазами падает тебе близкий человек, естественно, ты это принимаешь близко к сердцу, и нервы уже начинают как бы истекать. Легче, знаете, когда я вот упала, мне как-то это спокойно было. Когда супруг упал, тогда это очень тяжело. Это перед глазами, как кино, кадр за кадром. Жестокость ситуации. Находясь на канате, супруги не позволяют себе волноваться друг за друга. Там, где начинаются эмоции, заканчивается профессионализм. Как бы дико ни звучало, но Адам больше переживает за других партнеров, чем за жену. Когда мы работали вдвоем с Айной, я никогда не переживал. Здесь больше нервное напряжение, когда работаешь с партнерами. Ответственность большая за них. Когда сам работаешь или вдвоем с женой, мы уже друг друга знаем много лет. Она со мной работает 35 лет. Здесь вопросов нет никаких. Сегодня в это трудно поверить, но их любовь началась совсем непросто. Айна пришла в цирк прямо со школьной скамьи. Неопытная, но с характером. Адам был уже мэтром. И все бы ничего, да только судьба свела их в одном номере. Я, естественно, много там не умела делать. Трюков там каких-то я не понимала. И, естественно, ему это не нравилось. И у нас были стычки такие. Но потом со временем это как-то перешло, говорят же, от неприязни к любви где-то один шаг. Пожалуй, тот шаг сделать было труднее, чем шагнуть по канату над 200-метровой пропастью. Зато теперь они живут душа в душу, общим делом, общим риском. Удивительно, но оказавшись во время гастролей на знаменитом Саратовском мосту, протяженность которого почти 3 километра, Висетаевы не стали любоваться пейзажами. Они крепко задумались о том, как бы пройти через Волгу без страховки. Вот такие высокие у Висетаевых отношения. Перед тем, как продолжить историю легендарного Адама Висетаева, я хочу попросить особо впечатлительных уйти от экрана. И наоборот, погромче включите телевизор те, кому кажется, что их жизнь обречена. Вот вам пример того, как надо бороться за жизнь.
Пример того, как человек может победить страшный диагноз. И доказательство, что наши возможности не имеют границ. Это случилось 10 мая 2012 года. В Центре циркового искусства в Москве шла рядовая репетиция. Адам отрабатывал трюк на канате. Все было как обычно. И, как обычно, без страховки. Внезапно Висетаев срывается вниз и разбивается. Рентген показал, у артиста перелом таза и в 2 местах сломан позвоночник. В общем, прогноз был такой, что я не смогу восстановиться. Врачи пугали. Вы не только не восстановитесь, но и с постели больше не встанете. Вот только Висетаев не спешил отчаиваться. Он уже слышал в свой адрес подобные приговоры много раз. Шутка ли? В истории болезни знаменитого канатоходца до падения в мае 2012 года уже значилось 19 переломов. Я всегда был уверен, что я восстановлюсь. И каждый раз в больнице, когда говорю врачи, что я никогда не смогу восстановиться, мне всегда это удавалось. Но в этот раз практически обездвиженный Висетаев на какое-то время сам усомнился в том, что еще встанет на канат. Впереди ждала операция на позвоночник. Это титановые пластинки, а это вертебропластика. Его горячее влияет в позвоночник, он отвердевает. И здесь тоже две металлические пластинки, там, где разрыв мышц. Прямо в больнице он разработал собственную методику восстановления. Режим был такой: 4 часа подъем и до 6-2 часа лечебная физкультура. Это каждый день через боль, обезболивающие лекарства постоянно. Где-то садиться научился через полгода. Через год Висетаев снова смог встать на канат. Но все же последствия той страшной травмы избежать не удалось. Последствия онемения левой части ноги наполовину и постоянно замерзает нога, это не проходит. Ущемление нерва, сказали врачи, это не пройдет, останется. Еще раз. Сегодня все свои невероятные трюки Адам Висетаев делает, будучи напичканный железом. На позвоночнике у него буквально нет живого места. И что не менее удивительно, половину правой ноги канатоходец просто не чувствует. Согласитесь, это покруче трюка над Карадакским ущельем. Я убедился в том, что если сильно захотеть и потрудиться, человек может добиться, чего он хочет. Надо идти к цели, несмотря на трудности. Это я убедился полностью. Потому что в таких ситуациях, если я смогу выбраться, то любой другой сможет, если он заставит себя. Главное, надо, мне кажется, любить профессию. И если ты получаешь адреналин и удовольствие от того, что ты делаешь, и неважно, опять же, ты либо на канате, либо ты скачешь на лошади, либо ты идешь в кадр, либо ты слесарь. Надо просто получать от этого, стараться получать от этого удовольствие. После травмы Адам сделал ставку на свою команду. Обновил состав, набрал тех, кто сможет после его ухода и дальше поднимать уровень российского канатоходства. И хотя почти все они никакого отношения к цирку не имели, сегодня это одна из самых сильных и сплоченных команд в мире. Висетаев считается одним из жестких руководителей среди коллег. Где находится планка человеческих возможностей, он знает по себе. И поэтому на жалобы в его коллективе табу. Его совершенно ничего не волнует. Болит, не болит, болен, не болен. Раз и пошел. Вот. Не готов, свободен. Вот и все. Все 2 варианта есть. Или ты готов, или ты не готов. Вместе с новой командой Адам поставил сложнейший номер «Арталин», что значит «качели». Специально для него был разработан лопинг. Теперь наши канатоходцы еще и летают. Это лопинг. В полете называется. Мы его переводим и делаем трюки как на лопинге и как качели. Такого в мировом цирке нет. Это достижение наше. Что собой представляет новая страница мировой эквилибристики? Номер «Арталин». Он состоит из 2 нижних. Это те, кто непосредственно находится на канате. На их плечах стоят средние и, наконец, верхние. Они прямо с лопинга прыгают на плечи средних. Еще есть человек, который раскачивает этот лопинг. Заур нижний. По сути, он основание трюка. От того, удержится ли он на канате,
зависит не только трюк, но и здоровье еще двоих участников номера. Помимо того, что ты физически удержал их, тебе надо правильно удержать, самому устоять. Когда там без страховки на 7 метрах делаешь трюки, это очень важно. Держать, чтобы ровно и колонна там все было. Это надо, чтобы партнеры вот нижние у нас, которые партнеры средний, которые ловят, технически должны быть высокого класса. От них многое зависит. Тот человек, который качает тоже у нас лопинг, тоже многое зависит. Все мы взаимосвязаны. Многое зависит не только от навыков, но и от настроения эквилибристов. На канате чувствуется все. Если у кого-то неприятности или, не дай бог, кто-то заболел. Вы не поверите, но в таких ситуациях помогает музыка. Бывает такое, что даже до выхода на манеж, там, если что-то не то, раз я услышал, как нашу музыку там на представлении, которая такая у нас пиратская, вот, как услышишь эту музыку, и сразу такой прибавка силы, что ли, идет такая. Психологический настрой не менее важнее физического и для верхних. На этих позициях в номере Айна Висетаева и Николай Богатырев. Николай из Белоруссии. Был даже в сборной страны по спортивной акробатике. Он из тех, кто цирком грезил с детства. И теперь, оказавшись в команде легендарного Висетаева, он становится лидером. На нем один из самых сложных трюков – сальто с лопинга на плечи среднему. Никто из зрителей не догадывается, что за секунды до прыжка для Николая буквально исчезает все вокруг. Там надо уходить в себя полностью, потому что это очень точная работа. Трюк у меня сальто в колонну, он у меня основной. Если я чуть-чуть себе дам слабинку, то я не смогу его сделать четко. С этим номером Висетаев со своей командой пока побывали лишь в нескольких городах России. Впереди весь мир. И нет сомнения, с каждым разом зрители будут видеть все более сложные трюки. Главное правило Адама – на достигнутом не останавливаться, несмотря ни на что. Кстати, известный американский канатоходец Ник Валенда долгое время хотел побить рекорд Висетаева – пройти без страховки на высоте не менее 200 метров. Для потомственного циркового артиста это было дело принципа. И недавно он установил этот рекорд. Сегодня же Адам Висетаев подумывает о новом рекордном трюке. Для этого канатоходец хочет найти такую высоту, которая бы долго еще никому не покорилась. Однако совершит он этот трюк или нет, для его личной биографии уже мало что будет значить. Он – легенда. В мировой истории именно за ним навсегда закрепилось звание человека, ходившего над пропастью. Я чувствую, что я предан своей работе. А со стороны люди пусть думают, кто я, легенда, не легенда. Я люблю свою работу. Скоро Адам Висетаев со своим коллективом отправится в Испанию на фестиваль уникальных цирковых трюков. Это значит, мир снова будет рукоплескать российской эквилибристике и разгадывать ее тайну. Но мы-то знаем, никакой тайны нет. Все дело в абсолютном бесстрашии и самоотдаче. По-другому натянуть зрительский нерв невозможно. А какой же это цирк, если нервы в порядке? С вами был я, Эдгар Запашный. До встречи через неделю. Пока.